Иногда самые глубокие раны не видны глазу. Не было ни криков, ни крови. Но было кое-что хуже – сломанное доверие. Ты остался с осколками того, что казалось связью, оказалось иллюзией. Ты отдавал сердце, а тебя принимали как должное. И вот истина, от которой не убежать. Ты не найдешь исцеления в том месте, где тебя разрушили, и не познаешь покоя, пока пытаешься заслужить признание от тех, кто не увидел твоей ценности. Когда это было важно, но это не рассказ о мести, это не инструкция, как вернуть боль. Это не о них, это о тебе, о внутреннем подъеме без шума, о стойкости, которая не требует одобрения, о силе, которая не теряет равновесия. Потому что стойки не учили избегать боли. Они учили не принадлежать ей, сохранять себя, когда рушится все вокруг, оставаться целым, когда мир требует сломаться. Если тебя предали, обесценили, солга, отвергли, если тебя заставили сомневаться в себе, остаться не ради них, ради себя. Потому что это не просто очередной урок, это момент освобождения. Ведь всегда наступает секунда после удара, когда разум вопит: верни справедливость. Ты прокручиваешь в голове все снова, их слова, их молчание, их предательство. Ты мечтаешь о той сцене, где они наконец осознают, что потеряли. Но сегодня ты узнаешь, твоя сила не в ответе, а в отрешенности, не в гневе, а в тишине. Не в том, чтобы доказать, а в том, чтобы подняться так высоко, чтобы они больше не могли до тебя дотянуться. Но стоицизм учит: ты не обязан вести войну. Ты обязан себе покой. Когда кто-то причиняет боль, первое желание – заставить его почувствовать то же самое, уравнять счет. Но в этот момент ты лишь обмениваешь одну рану на другую, отдаешь свой покой ради гордости, которую вообще не стоило отдавать в их руки. Путь стоика начинается с контроля над собой, не над ними. Эпиктет сказал: мы страдаем не от событий, а от суждения о них. Да, тебя предали, это случилось, но ты продолжаешь проживать это каждое утро, несешь каждую беседу, позволяешь этому отравлять мысли и красить сон. Это уже не их вина, это твой выбор. Путь стоика начинается там, где заканчивается обвинение. Ты не можешь контролировать, как они поступили, не можешь заставить извиниться, не можешь переписать прошлое, но ты можешь контролировать, что будет дальше. А то, что будет дальше, определяет тебя. Что такое покой на самом деле? Это не притворство, будто ничего не произошло, не фальшивая улыбка, когда болит сердце, и не прощение, обернутое в вынужденную доброту. Покой – это сила, это внутренняя уверенность, что ты больше не позволишь их поступкам управлять твоими чувствами. Ты защищаешь свой покой не гневом, а решением. Они больше не имеют доступа к твоему разуму. Не каждый, кто ранил тебя, достоин реакции. Некоторым людям достаточно дистанции и молчания. Это не избегание, это эмоциональная дисциплина. Иллюзия – победа в эмоциональной битве. Будем честны, невозможно победить в борьбе с тем, кому все равно. Ты думаешь, если кричать громче, говорить умнее, спорить дольше, они поймут? Нет, не поймут, потому что они никогда не видели правду так, как ты. Их поступки не были случайностью, молчания не было забывчивостью, манипуляции не недоразумением. Это было сознательное безразличие. Ты не побеждаешь, разоблачая их. Ты побеждаешь, когда становишься настолько сильным, что они больше не способны даже найти ту версию тебя, которую однажды ранили. Это не трусость, это ясность. Эмоциональный интеллект – это выбор исцеления, а не вражды. Не потому, что они этого заслуживают, а потому, что ты заслуживаешь. Твоя энергия священна. Представь, что у тебя есть 100 единиц. Энергии на день. Каждая мысль о них -5. Каждый внутренний спор. -110. Каждая. А вдруг они скучают еще 10? Полудню ты уже потратил большую часть на тех, кто даже не думает о тебе.
Как построить сильную жизнь на этом? Твоя энергия священна. Храни ее, как монах хранит молчание. Твоя задача – не чинить того, кто тебя сломал. Твоя задача заново выстроить себя так, чтобы они даже не узнали. Больше никогда не сломаешься. Это путь стоика. Тихая сила, внутренняя дисциплина, безусловное самоуважение. Это победа, которую они никогда не поймут. Когда ты не отвечаешь, тебя назовут холодным. Когда замолкаешь, скажут, что ты изменился. Когда уходишь, обвинят, что сдался. Пусть говорят. Твоя победа для них невидима, потому что им не дано понять. Твой путь. Ты исцеляешься не для того, чтобы что-то доказать. Ты исцеляешься, чтобы вернуть себе жизнь. Величайшая месть – это не ответ, не публичная истерика, не пост, на который они случайно наткнутся. Это покой, настоящий, глубокий, недосягаемый. Вот чего они не ожидают, что ты не сжег мост, потому что построил. Совершенно новую жизнь без него. Есть истина, до которой большинство доходит. Слишком поздно. Боль – это часть жизни. Страдание – это выбор. Ты не убежишь от разбитого сердца, не отмедитируешь предательства, не обойдешь ложь и манипуляции с помощью позитивных вибраций. Даже величайшие стойки чувствовали боль. Марк Аврелий похоронил 8 своих детей. Эпиктет был рабом с искалеченным телом. Сенека изгнан Аган и вынужден покончить с собой, но величие и заключалось не в боли, а в том, что они сделали с ней. Эмоциональный интеллект – это не подавление чувств. Многие путают стоицизм с бесчувственностью. Думают, сила – это не чувствовать. Но истинный стоицизм не в отрицании боли, а в том, чтобы смотреть ей в глаза и не позволять разрушить себя, когда кто-то причиняет боль. Она стучится в дверь. Это естественно. Это сигнал, что-то не так. Но страдания – это не их вина. Это ты не отпустил. И в этом нет твоей вины. Тебе просто никто не объяснил, как, но теперь у тебя есть выбор. Позволит ранее стать твоей личностью или сделать ее твоим учителем. Разум любит зацикливаться. Пора разорвать этот круг. Вот как начинается страдание. Почему они так поступили? А что, если бы я? А вдруг они никогда не любили? Они вообще чувствуют вину. И пока ты крутишь это в голове, снова и снова они живут своей жизнью, а ты остаешься пленником своих мыслей. Здесь стоицизм становится твоим мечом. Стоик не сражается с реальностью. Он принимает ее и направляет энергию туда, где есть влияние. Ты не можешь изменить то, что они сделали, но ты можешь изменить то, какие мысли питаешь. Потому что каждая мысль становится убеждением, а каждое убеждение твоей личностью. Кем ты станешь? Тем, кого ранили, или тем, кто стал сильнее, мудрее, неприкосновенным? Психологическая стойкость рождается в трении. Подумай о своем уме, как о мышце. Люди, которые тебя ранили, это твои тяжести. Рост приходит только через сопротивление. Каждое предательство – урок о том, где твои границы были слабы. Каждое разочарование оттачивает развлечение. Каждое молчание – возможность попрактиковать духовную дисциплину и не гнаться за валидацией. Это не значит, что ты заслужил боль. Это значит, что ты отказываешься ее тратить впустую. Устойчивость не рождается в бегстве от трудностей. Она рождается, когда ты встречаешь их и не теряешь себя. Вот что формирует разум победителя. Ты не рушишься под хаосом. Ты перенастраиваешься. Хватит спрашивать, почему. Начни спрашивать, что ты терпел, хотя не должен был. Какие тревожные сигналы проигнорировал. Что эта боль раскрыла о твоих эмоциональных границах. Вот настоящая эмоциональная зрелость. Превращать рефлексию в перерождение. Не трать рану впустую. Боль – учитель, но только если ты слушаешь. И урок прост. Жизнь тебе ничего не должна, но ты должен ей свою силу. Большинство растрачивает свои раны. Они кровоточат, потом ранят других, а потом несут эту боль дальше. Следующий день следующего. Человека
в следующее отражение. Не повторяй это. Пусть боль закончится на тебе. Каждый раз, когда чувствуешь жжение, шепчи себе. Это не наказание, это подготовка. Подготовка к ясному уму, к четким границам, душе, которую не соблазнить дешевыми словами и мимолетным вниманием. Да, боль неизбежна, но страдание – это цепь, которую ты можешь разорвать. И когда ты это сделаешь, поймешь, ты был не жертвой, ты был алхимиком, тем, кто превращает боль в подъем. Боль реальна, но смысл дела твоего выбора. Они исчезли, предали, выбросили тебя, как будто ты не имел значения. Но сейчас наступает момент, который либо определит тебя, либо разрушит. Момент, когда ты решаешь, что будет означать эта боль. Потому что боль – это еще не все. Больше страданий рождается не из их поступков, а из истории, которую ты продолжаешь рассказывать себе. Я был недостаточно хорош. Наверное, я сам виноват. Со мной всегда так. Вот где начинается свобода. Не в изменении прошлого, а в том, что ты решаешь, что это говорит о твоей ценности. Между стимулом и реакцией. Сила. Франкл, переживший Холокост, однажды сказал, между стимулом и реакцией есть пространство. В этом пространстве наша сила выбрать ответ. В ответе наш рост и наша свобода. Это суть стоицизма. Они предали тебя. Это стимул. Но сейчас все решает твой ответ. Он определит, сломаешься ты или преобразишься. Самообладание – это способность остановиться в этом пространстве. Не позволить эго сочинить историю жертвы. Не дать раненому я обвинить, где мог бы прорасти. Не позволит боли стать личностью. Они не управляют твоим смыслом. Ты да. Тебе не нужно закрытие. Тебе нужна ясность. Правда в том, что большинство людей избегает закрытия. Оно внутренняя, а не внешняя награда. Если ты все еще ждешь, чтобы они объяснили, почему ранили тебя, они до сих пор занимают место в твоем сознании. А тебе нужно не их слова. Тебе нужна твоя ясность, что эта боль хотела тебе показать, какую брешь в твоих границах она обнажила, какую рану самоуважения вновь вскрыла. Когда перестаешь гнаться за почему и начинаешь искать, для чего, ты возвращаешь себе силу, ты перестаешь быть раненым. Ты становишься наблюдателем не за ними, а за собственным восхождением. Смысл не дается, он создается. Древние стоики не верили в предопределенное значение. Они верили, что смысл куется в огне размышления и разума. Предательство не обязано означать, что ты недостоин. Оно может означать, что ты на пороге самой великой трансформации. Твое отвержение не говорит о том, что ты легко заменим. Возможно, ты просто перерос ту тесно, который другим было удобно тебя держать. Возможно, твои стандарты выросли. Возможно, ты никогда не был предназначен для жизни вместе, где твоя душа задыхалась. Вот в чем сила духовной дисциплины придавать смысл, который возвышает, а не ограничивает. Перепиши свою историю. Вот упражнение исторического журналинга. Первое. Напиши свою боль, как она была, без фильтров, максимально честно. Второе. Напиши, что ты себе рассказывал об этой боли, какую историю ты из нее сделал. Третье. Перепиши эту историю на языке роста, силы и ясности. Примеры. Они ушли, когда я нуждался в них сильнее всего. Я, наверное, недостаточно хорош. Новая история. Их уход был перенаправлением. Я не должен был зависеть от тех, кто не может быть рядом даже для себя. Они публично унизили меня. Я слаб и выставлен на посмешище. Новая история. Их жестокость показала их сущность и научила меня, сколько силы нужно, чтобы остаться спокойным под давлением. Они предали меня. Я больше никогда никому не доверю. Каждый раз, когда ты переписываешь значение, ты возвращаешь себе часть внутренней силы. Ты автор. Самое опасное, что можно сделать, позволить тому, кто не ценит тебя,
стать редактором твоей самооценки. Не отдавай ручку своей жизни людям, которые умеют писать только разочарования. Пиши то, что отражает твою силу, а не твои шрамы.